Многие любительские схемы фенов имеют следующую конструкцию датчиков, подключенных к паре фена. Используя такую схему, можете ли вы утверждать, что показания, полученные вами, правильные, и насколько они отличаются от реальных? Это и является главным вопросом контроля температуры на выходе фена. На Алиэкспресс есть недорогие датчики Max 66-75, которые гарантируют точность показания 0,25 градусов Цельсия и в диапазоне рабочем от 0 до 1024. На границах диапазонов, скорее всего, погрешность будет больше. Но нам эти границы и не важны. Нас интересует диапазон 250, может быть 400 градусов. В даташите на Max 6675 указаны основные его характеристики, что нас вполне устраивает. И только с помощью этого точного датчика, который работает с К-парами, мы будем знать температуру на выходе нашего фена. На видео представлено устройство, работающее на Max 6675 и индикаторе 7219. Слева высвечивается текущая температура, справа устанавливая. Из регулировок сопротивления для регулировки количества оборотов фена и энкодер, в котором устанавливается температура. При плавном вращении энкодера градусы меняются на 5, при быстром на 20. Для включения нагревательного элемента и подачи на напряжение вскинут листок на реле. Оно включается при нажатии кнопки энкодера и выключается тоже при нажатии кнопки энкодера. Фен остывает потихонечку. После выключения питания нагревательного элемента фен остывает до 50 градусов. И пока он не остынет, нагреватель, вентилятор периодически включается для понижения его температуры. В скетче можно отрегулировать частоту обновления экрана и периодичность включения вентилятора при выключении фена. Скетч указан в описании. И схема подсоединения на в описании.